Доброго времени! С вами сообщество «Руническая магия и обряды». Меня зовут Антон Арвест. И сегодня мы разберем рунический став «Костер». Автор Нума. Перед вами общий вид става. Это точечная руническая чистка. Используется для выжигания негатива с конкретной чакры, канала, уничтожения всевозможных блоков, закрытий и тому подобное. Подробнее о применении я расскажу в конце видео. А сейчас давайте разберем руны, из которых состоит данный рунический став. Нортумбрийские руны. Квиорт. Руна огня, сжигает негатив. Эар. Сожженный негатив превращается в прах. Гар. Процесс происходит быстро и неотвратимо. Данный рунический став я практически всегда наношу на свечу, а затем ставлю ее на фото человека, с которым проводится работа. Можно также наносить на фотографию или на тело. Активировать став лучше всего стихией огня. Если наносите на тело или фотографию, можно активировать дыханием или прикосновением. А теперь давайте рассмотрим примерный шаблон оговора с учетом нанесения става на свечу. Силой рун данный рунический став сжигает. Указываем, что конкретно. У. Имя. Став активируется стихией огня, начинает свою работу, когда будет зажжена свеча, и прекращает работу, когда свеча потухнет. Да будет так. Я думаю, у вас не составит проблемы переделать оговор с учетом другого способа активации и нанесением става на тело или фотографию. А теперь про особенности применения. Как я говорил в начале ролика, это точечная и универсальная чистка, с помощью которой можно убирать что угодно. Например, негатив с чакр, каналов, сжечь привязки и каналы между людьми, выжигать мысли, чувства и обиды. Я ее использовал даже в целях лечения кисты. Для усиления действия можно наносить несколько ставов на одну свечу. При этом оговариваются или все ставы сразу, или каждый став по отдельности. Очень универсальный став, область применения которого зависит только от фантазии оператора. И он, кстати, совершенно не энергозатратный, по крайней мере по моим ощущениям. А на сегодня все. Всех благодарю за просмотры. Если вам понравился этот ролик, поддержите его пальцами вверх. И обязательно загляните в комментарии к этому видео. Там вы найдете ссылки на наши социальные сети и наш официальный сайт. И да пребудет с вами сила.